All right, so I want to talk a little bit about what we were talking about yesterday, and then we'll go right into group therapy. Сейчас он хотел бы кратко рассмотреть то, что мы обсуждали вчера, и затем перейти к сегодняшнему материалу. All right, the main point of yesterday is to have a system for collecting information. Суть, которую он пытался донести вчера, это составить определенную систему сбора информации. Не надо? Нет, сейчас. Yes, it's just, all right. So I just need a system, or we just need a systematic way of collecting information and then processing that information. Нам необходима система сбора этой информации и обработки этой информации. And this is a system that I'm familiar with, and so it's one that I like very much. Такую систему он хотел бы предоставить вам, которая ему очень по душе. And it allows me to help you in a better way, which also allows you to help your patients in a better way. Она позволяет ему лучше объяснить как социальным работникам, что от них требуется, так и предоставить им навыки лучшей работы с их пациентами. I was also asked this morning what the cost of supervision would be. Также к нему поступил вопрос сегодня утром, сколько будет стоить его услуга супервизорской деятельности. There's no charge for supervision. Вот, она будет бесплатна. You know, I came here to help people. Он приехал сюда, чтобы помогать людям. And so if there's something I can do, let me know. Если у вас будут какие-то вопросы, если вы будете нуждаться в советах, в разъяснении, просто дайте ему знать. Okay, we'll figure it out. We'll figure out how to work together. Он вам поможет, мы сможем найти общий язык, и он сможет вам помочь. Okay, so I will come anywhere. Он готов приехать в любой уголок земли, Украины. This paperwork is a system, and if there's anything I can do to help, just ask. Да, я хотел бы, чтобы эта программа работала систематично. Если что-то будет нужно, если кто-то будет в нем нуждаться, в его совете, в его рекомендации, то дайте ему знать. All right. Now, we're going to talk today and tomorrow more about group therapy and group support. Сегодня и завтра мы поговорим о групповой терапии и о группе поддержки. But there's some requirements, and we're going to talk about those also. Some requirements for the members and the managers, the people who run it. There's some requirements for the people who participate in the group therapy. Но тем не менее есть определенные требования к тем людям, которые будут принимать участие в этой группе поддержки. There's some requirements for the people who facilitate the group therapy. Требования к людям, которые будут организовывать эту терапию. Okay. And again, this is based on experience. We're not reinventing anything. We're just taking something that's already been used and applying it to this situation. Опять же таки, мы не изобретаем что-то новое. Мы просто применяем уже готовые принципы. Okay. Group therapy, the participants who come to group therapy need to have gone through some type of individual therapy for their PTSD problem. Участникам групповой терапии необходимо пройти определенную индивидуальную терапию от ПТСР. And I'm going to explain the therapy used by the American military and used by me. Он объяснит ту терапию, которую применяют в Америке среди военнослужащих. И ту терапию, которую использует он. But that takes about a week to do that training. Чтобы провести этот семинар, этот тренинг, посвященный именно этому вопросу, необходимо примерно неделя. Now I'm going to explain it just a little бit so you'll understand what I'm talking about. Чип объяснит более конкретно, когда начнет рассматривать уже саму процедуру групповой терапии. All right, there's a thing called prolonged exposure therapy, and that's what I do. Есть такой термин, как длительная терапия воздействия. Это то, что он практикует. And prolonged exposure therapy takes place in stages. Она состоит из определенных этапов. And when I explain the stages, then you're going to understand why my patients need to go through therapy before they participate in group therapy. И когда Чип начнет объяснять вам этапы этой терапии, длительного воздействия, вы поймете, почему пациенту до групповой терапии необходимо пройти индивидуальную терапию. The first stage is psychoeducation. Самый первый этап – это психологическое образование, психоэдукация. That means I normalize
symptoms of post-traumatic stress. На этом этапе мы пытаемся нормализовать симптомы ПТСР. That doesn't mean I make those symptoms go away. It just means that I explain that those are normal symptoms for someone who's been exposed. То есть мы пытаемся объяснить самому пациенту, что то, что он ощущает, эти симптомы, они являются вполне нормальными в соответствии с его ситуацией, с его состоянием. All right. While they're going through this psychoeducation, they are gathering information about what it means to be a patient with post-traumatic stress disorder. Тот период, когда мы проводим психоэдукацию для пациентов, они получают определенную информацию, что такое быть, что значит быть пациентом терапии. And the therapist is gathering information about that individual patient. А терапевт в свое время собирает информацию, необходимую для оказания помощи этому пациенту. We're giving hope to our patient that they can get better. Мы даем пациенту надежду, что им действительно может стать лучше. And we're building what's called a therapeutic alliance between the therapist and the patient. Таким образом мы строим определенные терапевтические отношения между пациентом и терапевтом. The second stage is doing a breathing and retraining, and grounding. То есть второй этап – это обучение технике дыхания и успокоения. I'm just teaching my patient with this stress disorder how to relax when they become aroused. На этом этапе мы преподносим пациенту навыки успокоения. Навыки успокоения эмоционального напряжения. Because they will become aroused through triggers of this stress. Потому что пациентов может появиться эмоциональное возбуждение, вызванное именно триггерами этого травматического события. When they're out on the street in their normal day life, they'll become aroused. Они могут стать эмоционально возбужденными, потерять контроль над собой в обычный, нормальный день. When they're in individual therapy with me, that's kind of the whole idea, is to arouse these. Во время приема индивидуальной терапии. And when they're in group therapy sessions or support groups, it'll also happen. И на сессии групповой терапии, либо же терапии поддержки. Такое тоже может случиться. So they need to understand how to relax and how to calm down when these triggers are aroused. Нужно понимать, как расслабиться, как прийти в себя, успокоиться в такой критический момент. Okay. Then we're going to do what's called in vivo, which is explaining to the patient why the triggers do what they do. In vivo. Техника наживо, либо in vivo. Which means within the patient. То есть, которая вызывает эмоции внутри человека. And I'm explaining to him, well, let me ask y'all a question. Is a trigger, an arousal trigger, is that trigger dangerous? Позвольте задать вам такой вопрос. Сам триггер, связанный с травматическим событием, он несет опасность для человека? Нет. No. Сам триггер нет. The trigger itself is not dangerous. Their reaction to the trigger is what's dangerous. Да, реакция на триггер, она... The sound of broken glass is just a sound. Звук от выбитого стекла, да, это просто звук, больше ничего. But what it does inside my head is what's dangerous. Но то, что это может вызвать в голове самого, в эмоциях самого пациента, это несет опасность. So, part of the early stages is to explain to them there's a difference between the trigger and danger. Поэтому на первоначальных этапах терапии необходимо объяснить пациенту, что такое триггер и что такое реальная опасность. Now we're going to use the term SUV, and that is subjective units of distress scale. Мы будем использовать вот такую вот аббревиатуру, как SUV. То есть это шкала субъективных единиц дистресса. Now, yesterday we talked about this. Вчера мы поверхностно рассматривали это. And in the early sessions with my patient, we're going to talk about
triggers. На ранних сессиях терапии идет обсуждение самих триггеров. And let's say we have three things that occur in the patient's life, in their everyday life, that causes them great distress. Предположим, в жизни пациента происходит три особенности, три таких критического момента, когда они испытывают стресс. Let's say number one is they're distressed when they're in crowds. Ну, предположим, первое. Когда они попадают в насыщенную, то есть толпу, они чувствуют стресс. And let's say number two is they're distressed at the sight of blood. То есть второе, да, у них появляются негативные эмоции и реакция на вид крови. And number three is they're distressed when they hear, let's say, fireworks or the sound of guns. То есть и третий триггер – это звук салюта, который ассоциируется у них с выстрелами. But their reaction to these three triggers is not identical. Но реакции на эти три триггера у этого пациента, они не идентичны. So my patient comes to me and they say that these things cause them great distress. То есть пациент приходит к терапевту и рассказывает терапевту самому, то есть что эти три основных триггера вызывают у него стресс. Now, I'm going to ask during therapy sessions, I'm going to ask them to give me on a scale which is the most severe. Вот на протяжении процесса самой терапии терапевт попросит пациента прошкалировать, дать определенное число, которое будет значить тяжесть. You mean to give the number or what is the most severe? Well, both of those. То есть прошкалировать по степени тяжести тот или иной триггер и назвать, какой из них является более тяжелым. Yeah. Let's say gunfire arouses them more than crowds do. Ну, предположим, звук салюта, либо же, который ассоциируется с выстрелом у него, он более тяжелый, чем вид крови. So gunfire would be their most severe. И мы даем ему номер, мы ставим его как самый первый триггер, самый тяжелый. And crowds would be their least severe trigger. Попадание в толпу и соответственные эмоции и реакция это будет менее самый не тяжелый триггер. So on gunfire, I'm going to have them attach a number. То есть к этому триггеру, триггеру выстрела оружия, терапевт просит пациента добавить еще и число, то есть назвать саму шкалу. Let's say gunfire causes extreme panic and extreme distress. Предположим, сам выстрел оружия создает у человека определенные критические реакции. Let's attach a number 100 to that. That's the most. Тогда мы обозначим этот триггер цифрой 100. Crowds cause them great discomfort and they want to just isolate. Толпа же у них вызывает определенный дискомфорт, и они пытаются просто избежать. Let's attach a number, let's say 75. Предположим, эта цифра будет 75. The sight of blood is in between those two. А вид самой крови, он находится между этими триггерами по тяжести. So let's say 90. Предположим, 90. Okay. Now, the reason I want them to attach a number to this is because I want to be able to judge what's happening in the therapy. Зачем же мы пытаемся дать пациенту еще задание прошкалировать по шкале от 0 до 100? It's from the 0 till 100. Yeah, 0 to 100. Zero meaning для того, чтобы на последующих этапах, проводя такой же эксперимент, ту же самую методику уже и рассматривать, расценивать, произошло ли улучшение того или иного состояния, связанного с триггером, или ухудшение, улучшение или ухудшение. Now, every time we work in therapy and every time we discuss these triggers, I want them to give me a number and I'm writing it down. Вот и каждый раз уже на последующих приемах терапии чипу необходим именно номер, да, цифра, которая будет значить тяжесть того или иного триггера. Okay. And we're going to repeat this over and over again.
То есть эта процедура во время терапии будет повторяться. That's kind of where the name comes from, prolonged exposure therapy. Вот поэтому сама методика, сама терапия называется терапия длительного воздействия. Then we're going to do what's called imaginary exposure. Imaginary exposure. Yeah, I don't remember the translation of that. Okay, I don't remember. We're going to imagine the trauma. Воображение. Okay. Воображение. I'm going to say, tell me the story. То есть на этой терапии мы попросим пациента рассказать историю. Okay, now the story contains triggers. И в этой истории будут содержаться триггеры. The story contains what caused the triggers. Сама история будет давать нам причину, то есть то, что вызвало, то, что привело к таким негативным эмоциям. And we're going to go through the story several times. И через эту историю пациент будет проходить, то есть рассказывать эту историю несколько раз. Not in the same therapy session, but in the first few therapy sessions, we're going to go through the story. На первых этапах, на первых нескольких сессиях терапии мы будем проходить через саму историю с пациентом. And I know you've got a lot of questions. Я чем знаю, у вас наверняка очень много вопросов. I'm giving you a very brief description of what we're talking about. Считаю, вам очень краткий обзор того, о чем мы будем говорить, раз что мы будем рассматривать. So that I can explain the group therapy, not this therapy. Чтобы у него было время на осталось время на групповую терапию, а не на другие терапии. Prolonged exposure therapy and cognitive processing therapy will take a week to explain. То есть терапия длительного воздействия и когнитивная процессуальная терапия, она займет как минимум неделю для того, чтобы вы поняли, чтобы он смог вам объяснить, как она действует и саму процедуру. So right now I'm basically explaining what you don't know and why you need to know it. Вот. Ну а сейчас он так кратко, поверхностно рассказывает то, что вам необходимо знать, и то, что вы, возможно, еще не знаете. Okay. Хорошо. Now, if you're very ambitious, all of the lecture is on YouTube. Если у вас есть желание узнать немного больше, глубже эту тему насчет терапии, то вы можете воспользоваться YouTube. У него эти видео выставлены, выложены в YouTube. Okay. So then we're going to start doing we're going to go through the imaginary exposure, and I'm going to explain to him why we do this and what we do. Why we do this exposure therapy and how we do it. То есть на этом этапе, на этапе терапии воздействия воображения, мы объясняем пациенту, почему он должен проходить и рассказывать эту историю несколько раз. And after we've gone through the whole story. И после того, как пациент рассказал всю историю. Maybe 3 sessions, 4 sessions. И рассказал ее уже несколько раз, возможно, уже во время 3 или 4 сессий терапии. Then we're just going to start going through the triggers. Тогда мы начнем рассматривать и разбирать только лишь триггеры, а не всю историю. We're just focusing on what's called the hot spots. Будем сконцентрировать свое внимание на таких горячих точках. Okay. And we're minimizing those. И будем их минимизировать, сводить к нулю. Every time you talk about it, it gets a little bit less severe. И каждый раз, когда человек будет рассказывать о том или ином триггере, он будет уже не так явно, он должен не так явно проявляться у него. That's going to be session. Реакция. That'll be session number 6 through maybe number 9. Возможно, это будет уже на 6-9 сессию терапии. Да. One second. Session number 10, we're going to do the PTSD evaluation again. Десятый прием терапии заключается в проведении оценки ПТСР, состояния ПТСР. And then we're going to discharge into group support. We're going to discharge the patient from individual therapy to group therapy. А затем выпустим нашего пациента, отпустим его на групповую терапию и терапию поддержки. Now, depending upon the patient, we're looking at about 10 sessions, maybe 12 sessions. В зависимости от самого пациента, его состояния, то есть индивидуальная терапия, она содержит в себе около 10, либо же 12 сессий. Each session is about an hour. И каждая сессия длится час. Okay. Once a week is okay. Twice a week is better. Раз в неделю тоже допускается вариант, но желательно 2 раза в неделю. Yes, ma'am. У вас вопрос? Должна быть реальная история. Is it supposed to be the real story? It's supposed to be... Or it's imaginal? No. Imaginal means I want you to...
And that's a very good question. Очень хороший вопрос. The reason we use the word imaginal is that I don't want you to tell me, well, I went through this field and I found my best friend dead. Почему же она называется терапия воздействия воображения, либо эмоциональное воздействие, эмоциональная терапия? То есть здесь суть не в том, чтобы пациент рассказал, что я был там, я был на поле боя, я увидел, как застрелили моего друга. What I want my patients to do is to close their eyes, sitting in my office in a nice safe place. То, что необходимо от пациента, чтобы он, сидя в офисе, в кабинете, где проходит терапия, закрыл глаза и представил себе, как будто он там, на поле боя. And I want them to go to that field. Чтобы он прошел через это все в сознании, подсознании. I'm walking through the field. Чтобы он вообразил эту историю, то, как она с ним случилась. Grass is wet. И рассказал, передал это в настоящем времени, как будто это происходит с ним здесь и сейчас. Что сейчас трава мокрая. It's cloudy. Что погода очень пасмурная. My other soldiers in my unit, they're either beside me or behind me, and we're walking through the field. Что за мной еще стоят другие солдаты. Like they're there, not imagining it, not telling me what happened. I want them to be there. Не рассказывать, что с ними случилось уже, а представить, что с ними это происходит здесь и сейчас. Don't tell me this is what happened. Tell me what's happening. Okay, I told them. Perfect. Okay, you understand? Вы поняли, нет? That's why it's called imaginary. Вот поэтому терапия называется воздействие воображения. Yes, ma'am. She would like to know more precisely. Does she? Can she imagine that something is going on with him, or he's re-experiencing the same? He's re-experiencing. Он переживает то же самое, что у него случилось, и передает это как в настоящем времени. But what you don't want is for them to re-experience it in a traumatic way in a group therapy session. Вот, как раз для этого и служит индивидуальная терапия, чтобы избежать переживания этого пациента того же самого трагического события во время групповой терапии. I understand that what I'm saying right now is going to make you have more questions than answers. And so you're talking with a therapist? No, I'm talking to... Stop. With them, right now, I understand that what I'm telling you right now is going to create more questions. А чип понимает, что то, что он сейчас говорит, возможно, вызовет большее количество вопросов, чем у вас уже было. That's why you need to come to these lectures. Вот поэтому вам и желательно было бы поприсутствовать на этих лекциях. Because it explains the whole process in detail. Лекция терапии длительного воздействия. Там объясняется все в подробностях и деталях. Okay, this is just a brief understanding of what I do. А сейчас он преподносит только краткий обзор того, как это происходит. Okay. But what we're trying to do is minimize the triggers. В чем же наша задача? Это минимизировать те триггеры. To a manageable level. И свести их к тому допустимому, управляемому уровню. Now, when we're talking about severity of triggers, there needs to be a level that my patient says, I can live with that. То есть, когда мы говорим о тяжести самих триггеров, мы должны дать пациенту возможность сказать, что вот с этим триггером, с таким вот, с такой вот формой, с такой степенью триггера я могу прожить, я могу с этим справиться. Now, the Veterans Administration uses a number 38. That's a level that they think soldiers can live with. То есть, говоря об администрации американских, да, солдат, они предпочитают соотносить цифру 38. Это данные управляемого уровня триггера. But everybody's different. Тяжести триггера. Но суть в том, что каждый человек уникален, разные, все люди разные, и нет такого определенного установленного уровня. So I don't want you to think that if I get my patient down below 38, I got nothing to worry about. То есть поэтому, если же
цифра эта упадет и станет меньше, чем 38, чип не хотел бы, чтобы вы относились к этому скептично, что теперь вам не о чем переживать и беспокоиться. I want my patient to tell me what they can live with. Необходимо, чтобы пациент сам сказал терапевту, с чем он может жить дальше, с чем нет, что что-то для него уже невыносимо. Okay. Now, also, we've got three triggers written on the board here. Здесь мы рассматриваем три основных таких примера триггера. While we're going through this story several times, sometimes new triggers come up. Когда мы проходим, представляем эту историю, проживаем ее, как будто она происходит в настоящем времени, могут появиться, выплыть новые триггеры. Sometimes triggers happen in everyday life that they did not deal with when they were in therapy with me. Sometimes a new trigger comes up after they've gone through therapy. То есть иногда бывает, случается так, что появляются у них новые триггеры уже после прохождения всей терапии. So they need to understand. So they need to understand the process of how to calm themselves down. Поэтому они должны понимать сам процесс, как же им успокоиться. The two most important things I do first is psychoeducation and how to relax. Вот самые первые два основных момента – это мы преподносим психоэдукацию, психологическое образование пациенту и навыки успокоения, как успокоиться, расслабиться, прийти в себя. Also, something I've seen is that if we have three triggers and we deal with the most severe, sometimes that if we don't finish and we don't deal with all of them, the one that we don't finish with will trigger the other ones that we've already dealt with. Sometimes if we go through therapy and we deal with some severe triggers, but we don't take care of all the problems, the ones that we don't take care of bring up the old ones. Иногда, когда мы занимаемся минимизацией этих триггеров, если мы не справимся, не решим проблему с одним определенным триггером, то у нас могут появиться выплыть новые триггеры, другие. So I need to teach my patient how to deal with these triggers early. То есть поэтому нужно научить пациента, как справляться с триггерами. Imagine you're in a group therapy session. Ну, представьте, что вы присутствуете на групповой терапии. All of us have gone through PTSD exposure therapy. Все вы прошли терапию ПТСР. Except for her. Кроме ее одной. Because she just arrived. Потому что она только что зашла. And so now she's hearing you talk about your trauma. И теперь она слышит, как другие люди рассказывают историю своей травмы. And she's never gone through individual therapy. Она в свое время никогда не проходила индивидуальную терапию. What's going to happen? Что случится с ней? Яркая реакция эмоциональная. Right reaction emotional. Да, she's going to freak out. Да, она просто испугается и запнется. Now, if she freaks out, what's that going to do with everybody else? Если же у нее это вызовет определенную реакцию, что случится со всеми остальными присутствующими на этой групповой терапии? Наведение такой же эмоции в остальных. The same reaction, emotional reaction, the same. So you're going to make the problem worse. То есть вы даже усугубите состояние этих пациентов в групповой терапии. That's why we go through this first. Поэтому, you mean individual therapy? Individual therapy. Поэтому мы занимаемся индивидуальной терапией с пациентами, прежде чем заняться групповой. And individual therapy involves understanding triggers and why they occur. Индивидуальная терапия нужна для того, чтобы дать пациенту понять природу триггеров и как они проявляются. So you understand, this has to happen. Individual therapy has to happen before group therapy. Поэтому индивидуальную терапию необходимо проводить до групповой терапии. Okay. Now, that's a very brief description. Это такой краткий обзор. Of a 40-hour training. Краткий обзор 40-часового тренинга по терапии длительного воздействия. Yes, ma'am. Хочу спросить, может ли индивидуальная терапия закончится работа с клиентом? Может, ему этого будет достаточно? Или обязательно этот весь комплекс группа будет тоже? Can it be enough for a patient to get through their individual therapy only, without group therapy? It can.
urgent. Да, вполне вероятно, что индивидуальной терапии достаточно будет для отдельных пациентов. I mean, if it's just not available. Просто если нет возможности проводить группу, no right, потому что сейчас вот нет такой особенной возможности. I'm not doing group therapy in Melitopol. В Мелитополе вообще нет возможности проводить групповую терапию со своими пациентами. I don't have a group. И группы у него такой нет. I have a group in Днепропетровск. Но в Днепропетровске группа уже собралась. But most of my patients haven't finished therapy. Но большинство из его пациентов они не закончили эту индивидуальную терапию. And so there's no point in doing a group therapy session if I don't have a group that's going through therapy. There's no point in doing a group therapy session if I don't have a group. То есть нет смысла проводить групповую терапию, если у него нет группы людей. And that's going to bring us to what we're going to talk about later this morning and this afternoon. Опять же таки, ну, обо всех остальных моментах, и включая этот, мы поговорим сегодня и завтра. How do we do this? Как же нам это проводить? How do you set this up? Групповую терапию, как организовать? Now we can all do it as individuals if we wish. По желанию можно проводить индивидуальную терапию. You got five patients, you got five patients. То есть у вас пять пациентов, у другого человека пять пациентов. You can do a group therapy with your five, and you can do a group therapy. Вы можете проводить групповую терапию с вашими отдельными пациентами, другие же с их своими. Со своими. But wouldn't it be more effective to have 10? Но как вы думаете, было бы ли это более эффективно, если проводить глобальную всеобщую групповую терапию для 10, а не отдельно для 5? But 10 is your limit. Но 10 это уже предел. No more than 10 in a group. Не больше, чем 10 человек в группе должно быть. 5 is good. 5 очень хорошо. Because when we first start doing these group therapy sessions, we're going to have patients telling their story. Потому как на этой групповой терапии пациенты будут рассказывать каждый свою историю. Now how long does it take to tell your story? И сколько же потребуется, чтобы рассказать свою историю? 20 minutes, 30 minutes. 20, multiply that by 5. Ну и умножить на 5 человек. Yeah, that's a long time. Да, очень длительный промежуток времени. So 5 is a manageable number. Ну вот 5 такое управляемое число, количество, управляемое количество пациентов. One group session a week is okay. Раз в неделю групповая терапия допускается. 2 is better. Ну, 2 раза в неделю лучше. Okay. All right. Now, again, you're using this first, this prolonged exposure therapy first, individually. То есть сначала вы практикуете индивидуальную терапию с пациентом, да, терапию длительного воздействия, как ЧПМС. And what we call cognitive processing therapy. И то, что мы называем когнитивной процессуальной терапией. Which I haven't talked about at all. Об этом он еще вообще ничего не говорил. Come to the lectures. Приходите на лекции, посвященные именно этому вопросу. But we go through this process, and I want all of my patients who have gone through the same process. We go through this process, and I want all of my patients to have gone through that same process. То есть, ну для проведения групповой терапии необходимо, чтобы все пациенты, все пять человек, или сколько будет присутствовать на групповой терапии, чтобы они прошли через индивидуальную терапию. All right. Now, let's imagine you have 5 patients here. Ну, предположим, что у нас здесь 5 пациентов. And we start this process of group therapy. И начинаем, да, запускаем этот процесс групповой терапии. All right. And what we're going to do is you are going to have this patient, that patient, that patient, that patient, each tell their story. То есть, что нам будет необходимо, чтобы каждый из этих 5 человек рассказал свою историю. Now, what is that going to do for your patient? What is that going to do for your patient? The one who's telling the story. What will that do for them? Что это даст самому первому вашему пациенту, который расскажет свою историю? He will share with his emotions. He will share with his emotions. Поделится эмоциями. But he already did that in individual. Но он уже поделился эмоциями на индивидуальной терапии. Он преодолеет барьер публичности. He will overcome the border of publicity, public perception. We're re-socializing. То есть теперь, то есть социально будет принят социально. Remember we were talking about isolation? Помните, мы говорили про изоляцию.
Now we're coming back into a society. Вот теперь мы возвращаем пациента в общество. And we're doing this in a safe environment. И воспроизводим, осуществляем мы это все в безопасном окружении. With other soldiers. С другими такими же солдатами. Because soldiers are a unit. Потому что все солдаты такая своеобразная единица. That's what I was talking about yesterday. Это то, о чем он говорил вчера. The military culture is interdependent. Культура военнослужащих она взаимозависима. So they understand the concept of group support. Все они понимают саму концепцию групповой поддержки. So we're introducing them back into society in a concept that they already understand. Мы представляем их обратно обществу снова, то, что они когда-то уже поняли и приняли. So he's telling all these other people this really emotional, personal stuff. То есть этот пациент делится своими эмоциями с другими пациентами. And it's helping him readjust the society. Это помогает ему приспособиться к обществу. What's it doing to the other people? Что это дает другим людям, другим пациентам, которые выслушали? Они понимают, что они не одни с такими же проблемами. They understand that they are not alone. They have the same problem with each other. Perfect. Отлично. That's exactly what it is. Yeah, and when I tell my story about my traumatic event, how does that affect your trauma? И когда один человек рассказывает по поводу своего опыта, горького опыта, травматического события, как это может повлиять на травму, на переживания других личностей, других пациентов? It's also helping you desensitize to your trauma by hearing somebody else's trauma. То есть это также помогает десенситизировать, либо разорвать эту взаимосвязь с ассоциациями и с триггерами относительно вашей собственной травмы. Да? Правильно? What's it also doing to you? You're the therapist. What's it doing to you to hear all these things? Что это дает самому терапевту? You mean therapist? Yeah. What does it give? What's it doing to the therapist? What can the therapist take get from that? Yeah. Что это дает самому терапевту? We talked about it yesterday. Что? Понимание проблемы более глубокое. Deeper understanding of the problem. Deeper understanding of the problem. No, it's exposing you repeatedly to trauma. То есть вы подвергаете себя повторяющимся истории травмы. So it's actually helping you desensitize personally also to being exposed to traumatic events. Таким образом вы также десенситизируете те триггеры, которые у вас связаны с вашей личной травмой, с травмой, то есть самого терапевта. Okay. Now, when we talked about being exposed to trauma. Когда мы говорим о подвержении либо воздействии травмы. Now there's several different ways to be exposed to trauma. Существует несколько разных способов воздействия травмы. What are they? How can we be exposed to trauma? You mean the influence of the trauma on? No. How can we be exposed to a traumatic event? When we receive this traumatic event, how do we receive it? Do we receive it personally? То есть восприятие травмы, да? Это воздействие травмы на организм и восприятие самой травмы человеком. Он может принять это лично. A traumatic event sometimes is something that happened to me. Вот, травматическое событие, которое случилось с человеком. I was physically attacked. На меня просто физически напали. I thought I was going to die. Я думал, я умру. Or I was being abused. Или что меня просто надо мной осуществляют насилие. But is that the only way that someone can be traumatized? Но разве это единственный способ быть травматизованным, травмированным? Yeah. It also includes witnessing someone be injured. Травматизация также будет считаться, если человек станет свидетелем какого-то травматического события, связанного со смертью или физическим повреждением другого человека. And with some people, just hearing about
a loved one who was abused or killed, just hearing that story can traumatize. А для некоторых людей просто услышать эту историю, уже случившуюся, и рассказываемую другим пациентам, уже станет для него травмой. And you're a sensitive social worker. А вы очень чувствительный социальный работник. And you love your patients. И вы любите своих пациентов. And you're hearing this stuff all the time. И вы все время слышите такие истории. Okay. Now it helps sometimes. Иногда это помогает. To desensitize. Десенситизироваться. But only if you know how to process it. Только в том случае, если вы знаете, как прийти в себя, как переработать эту информацию. Which is what I was talking about yesterday, protecting yourself. То есть это то, что он вчера говорил, когда говорил о самозащите. So certainly, protecting yourself certainly applies in a group situation. Самозащита также имеет значение во время проведения групповой терапии и групповой ситуации. Okay. Five more minutes? Yes. Okay. So when we're dealing with this stuff, I want you to also understand there's a difference between group therapy and group support. То есть тем не менее Чику хотелось бы объяснить вам, в чем разница между групповой терапией и терапией поддержки. Now, when I'm doing group therapy, I have some people who are new and some people who are old. В групповой терапии могут принимать участие новички и старички. But I understand they've all gone through the same process. Но тем не менее мы понимаем, что все они прошли через один и тот же процесс. And I am managing this process as a therapist. You mean individual therapy process? No, the group therapy process. I am managing the group therapy process. То есть и сам терапевт, он управляет этим процессом, процессом групповой терапии. Now, when we start talking about group support, it's a little bit different. То есть, когда речь идет о групповой поддержке, здесь немного другое значение. And there's a way that we will set up group support to where it can basically be run independent. Групповая поддержка, она может происходить совершенно независимо. I've got some people who will be available in Strasbourg. Some people who will be available in June, who are veterans who understand group support. У Чипа появятся такие люди в июне месяце, у них будет возможность проводить групповую поддержку. No, they're not psychologists. Они не психологи, они солдаты, участвующие в военных действиях. But they are veterans who have been members of support groups. Они были такие членами группы поддержки. Ukrainian military. Украинские солдаты. Okay, they're available in June. Они смогут присоединиться в июне. Now, what we need are exceptional military veterans who understand themselves and who have gone through this process. Необходимы такие солдаты, такие личности, которые прошли через определенные процессы, будут знать определенные навыки. But they don't have to be psychologists. Но не обязательно быть социальными работниками и психологами. All right, now, I've got four types of group therapy that we need to talk about. У Чипа есть четыре типа терапии, которые он собирается обсудить с вами. And we'll start that right after you come back from a 10-minute break. И мы продолжим после 10-минутного перерыва.